организация, в которой люди годами состояли, и это было абсолютно законно, стала нелегальной. Их стали задерживать, их стали арестовывать. Видите ли, Архан, в вашей логике, так. тише, в вашей логике организации Талибан, Аль-Каида или то же самое исламское государство, которые сначала не были запрещены. Потом вот кто-то пришел, Россия, Америка, их запретили, признали террористами. Господин Норкин, вот Да. сейчас вот Кабулов говорит, что Талибана у нас единые интересы, вообще с ним нужно дела иметь. Это все, знаете ли, политическая конъюнктура, кто запрещен, а кто не разрешен. Но остается фактом, крымские татары совершенно свободно существовали внутри Хизбут-Тахрир как легальной общественной организации в украинском правовом поле, а потом пришли русские, и это в 5 минут стало запрещено. Скажите мне, пожалуйста, а почему у свободных крымско-татар, извините, нельзя так, наверное, говорить, крымско-татарского народа автономии не было при Украине? Так у них и сейчас нет. Да что вы говорите? Да. А что, есть? Есть крымско-татарская автономия? Я, кстати, напомню, откуда взялось так называемое русскоговорящее большинство Крыма. В 1944-м крымских татар выселили, а в их дома, еще не остывшие очаги, поселили выслужившихся на войне НКВДшников, смершевцев. Понятно. И вот сейчас страдания семьи. и есть сейчас тот самый русский мир, тот самый русскоговорящее большинство Крыма. То есть, простите, люди жили, у них на полках стояли книги, они стояли 5 лет, 10, они их читали, и все было нормально. А потом пришли русские, и вдруг оказалось, что это Я вам уже говорил, русские не пришли, русские вернулись. Это во-первых. А что в этом Во-вторых, в странного? Российской Федерации существует законодательство, которое надо соблюдать. Нравится вам это или нет? Мы здесь все живем в государстве, а не в банде. Вот в этом по и закону, проблема. а не по Вот в этом и понятиям. проблема, чтобы все было хорошо. Если бы русские со своим законодательством не совались бы за пределами своей границы. Крым сам решил, с кем он хочет быть. Тише. И явно не вам решать сегодня за крымчан. Приезжайте Пожалуйста, на Архан, вы мысль гражданин туда. Российской Федерации? Вне всякого сомнения. Вот, я просил бы вас более уважительно сейчас отзываться о российском законодательстве. А я не уважаю российское законодательство. Архан, для любого другого, мне кажется, человека это закончилось бы делом об экстремизме. Ильмир Умеров, например, зампредседателя Меджлиса, говорил, мне кажется, более безобидные даже вещи, чем вы о сунувшихся русским государством, чем для вас закончилось это выступление. Без последствий. Чаще стали приглашать. Почему, как вы думаете? Ну, потому что в России, в принципе, сейчас есть дефицит на свободные высказывания. Все делается с оглядкой на то, как это вот расценят, там, да? Что по этому поводу скажет прокуратура, что по этому поводу скажет ФСБ, что по этому поводу скажут какие-нибудь начальники из администрации президента, которые курируют медиа. Там, да? Все это делается с оглядкой на все это, от этого большая скука происходит. Там, да? Никто не высказывает ничего жесткого, ничего интересного, ничего оригинального. Так в одну дуду такая тональность. То есть вы такой аккумулятор оппозиционных настроений мусульманской среды? Ну, я не буду говорить, что я аккумулятор мусульманской среды. Мусульманская среда большая, сложная. Там, да? Но в данном случае я высказал свою позицию по поводу крымских татар. Там, да? Высказал ее там, так, как я считаю нужным. Там, да? И, скажем так, реакция на это показала, что такое мнение тоже хотят слышать, и не только крымские татары. Ну, такое мнение, наверное, и ФСБ хотят слышать. Вы говорите, все смотрят с оглядкой на администрацию президента, на ФСБ, на Центр А вот с вами они непосредственно общались? И по теме крымских татар в том числе? Нет. Как это могло быть? Вы человек, который возглавлял, я вот читал, Союз религиозных журналистов России. Вы возглавляли отдел политики там, по-моему, если не ошибаюсь, даже в «Новой газете» и «Независимый», да? Возглавлял. Вы вообще Нет, «Независимый» не возглавлял, в «Новой газете» возглавлял. Вы не последний человек вообще в журналистике российской, общероссийской. Ну, есть такая тема. Слушай, а почему тебя до сих пор не посадили? Может, что-то с тобой не так? Может, ты агент ФСБ? Почему тебя до сих пор не посадили? Ну, пока не посадили. И не разговаривали, не общались? Ну, и не разговаривали, и не общались, по крайней мере, по данному вопросу.
Вот, например, по делам, которые связаны с крымскими татарами и непосредственно с Хизбут Тахриром, все эти посадки, все это сваливают на одного человека, который руководит ФСБ в Крыму, это Палагин, например. Вот вы знакомы с этим персонажем? Нет. И более того, я в Крыму не был с 2005 года, так что у меня и возможности-то не было. Но в самой Российской Федерации наибольшие дела по Хизбут Тахриру были в Башкортостане. Вот там вы бывали, тамошних ФСБшников знали, с кем-то общались на эту тематику? Думаю, что поеду в ближайшее время, потому что там сейчас идет процесс в Уфе. Там закрывают очередную группу Хизбут Тахрировцев. На самом деле Хизбут Тахрир не единственная группа, которая третируется в России совершенно. Благодаря именно вашей стране мы теперь знаем и таблиги Джамаат. Несправедливо, да. Там есть таблиговцы, тоже довольно достаточно невинные люди, которые, тем не менее, находятся под таким вот ударом. Если мы разбираем вообще историю Хизбут Тахрир в России, то нужно понимать, что ведь репрессии на них свалились по достаточно конъюнктурным политэкономическим соображениям. Это был примерно 2003 год, когда приняли решение, что вот они гады, их нужно прессовать. Это произошло на фоне очередного этапа укрепления отношений с Узбекистаном, когда в Узбекистан экономически заходил «Газпром», когда на плато Устюрт в западном Узбекистане отдавали в концессию газовые месторождения «Газпрому». И на этом фоне был сделан и ответный ход. Мы готовы сотрудничать с вашими узбекскими спецслужбами. Ну-ка говорите, кого вы тут не любите, мы вам подмогнем. В этот момент и была запрещена Хизбут Тахрир. Россия получила все те преференции в Узбекистане, которые хотели. На первых порах хизбутчиков страшно мучили, им давали гигантские сроки, но потом был спад. Потом был спад, формально ничего не отменили, но, по крайней мере, жесткость, правоприменительная практика стала не такой жесткой. Это было несколько лет. Вы знаете дело Руслана Зитулаева, которому дали сначала 12, сейчас, по-моему, 15 или 17. А потом все опять поменялось. Что произошло? Потом все опять поменялось. В несколько приемов ужесточилось российское законодательство, и сейчас, скажем, дела, по которым во второй половине нулевых давали, допустим, 2 условно, сейчас дают от 10 и выше. Ничего не изменилось, это те же самые люди, это те же самые действия, точнее бездействия. Дают просто за сам факт, что ты связан с этой организацией. Но если когда-то, относительно недавно, на нашей памяти все это было, 10 лет не прошло, за это можно было, фактически пальчиком погрозили, то сейчас от десятки вверх.